Храп– это досадное явление, которое портит жизнь как тем, кто сам храпит, так и тем, кто находится рядом с этим человеком. Фактором возникновения храпа является снижение мышечного тонуса, в частности мышц на уровне глотки, вследствие чего возникает биение мягкого неба о стенки дыхательных путей, что вызывает громкие звуки из гортани. Причинами ночного храпа могут быть анатомические повреждения на уровне глотки, снижение функции щитовидной железы, алкоголь, курение, снотворные препараты, ожирение, возраст, недоразвитие или смещение назад верхней либо нижней челюсти. Но не стоит с этим мириться. Если воспользоваться нашими советами, от храпа можно избавиться или хотя бы свести его к минимуму. Итак, как же избавиться от храпа? Во-первых, начните следить за своей фигурой, заниматься спортом, правильно питаться. Даже если вы потеряете несколько килограммов, жировая ткань на задней стенке горла уменьшится. В итоге храп либо полностью пропадет, либо станет тише. Сюда также нужно добавить регулярную детоксикацию организма. Чистый организм не только не болеет, но и не храпит. Второй. Ведите здоровый образ жизни. Откажитесь от вредных привычек и не переедайте на ночь. Третье. Увлажняйте воздух в спальне. Сухой воздух раздражает слизистую носа и горла и вызывает храп. Поэтому купите увлажнитель воздуха и поставьте его в комнате, где спите. И четвертое. Тренируйте мышцы горла. Чем сильнее будут мышцы горла, тем меньше вероятность, что вы будете храпеть. Вот несколько упражнений для тренировки. Упражнение карандаш. Самое популярное упражнение при храпе. Суть его заключается в крепком зажатии карандаша либо другой палочки между передними зубами. Деревянную палочку или карандаш зажимают постепенной нагрузкой, затем наоборот расслабляют рот и снова прикусывают деревянный предмет. Гимнастику проводят перед ночным сном в течение 3-5 минут. Упражнение шарик – еще одно эффективное упражнение. Необходимо надуть щеки, изобразив шар, сложить губы трубочкой и поочередно перемещать воздух из одной половины в другую, останавливаясь на 30 секунд в каждой части. Количество упражнений 30, по 4 подхода в день. Музыкальные упражнения. Напрячь шейные мышцы, приподнять голову. При условии напряженного языка по 25 раз вслух повторять гласные буквы в последовательности И, У. Звуки необходимо пропеть по 2-3 секунды. В день достаточно одного музыкального упражнения. Улыбчивое упражнение. Растянуть губы максимально, создать подобие улыбки. Зубы при этом не показывать. Задержаться на 15 секунд и плавно свести их обратно, сделав похожими на трубочку, будто хочется поцеловать кого. Исполняемое упражнение укрепляет внутренние мышцы. В день следует выполнять не менее 30 упражнений, но их можно разделить на 2 или 3 подхода. Упражнение «Покажи язык». Это детская забава, одно из самых популярных упражнений для снижения ночных звуков. Язык следует высунуть максимально с открытым ртом. Показавшийся язык высовывать на 10-15 секунд, после чего прятать в рот и расслаблять. Эффект от данного способа поразителен, так как в процессе тренировки участвуют все мышечные слои носовой и гортанной полости. Количество подходов не ограничено. Упражнение с водой выполняется в вечернее время, за 30-40 минут до сна. В стакане кипяченой воды следует развести половину столовой ложки соли и тщательно размешать. Набрать в рот небольшое количество жидкости, запрокинуть голову назад и исполнить булькающие звуки, как при баловстве. Длительность процедуры не превышает 5 минут. Упражнение такого рода не только приведет мышечный слой в тонус, но и предупредит развитие инфекций носовых пазух и гортани. Добавленные в раствор пара капель эвкалиптового масла улучшают сновидение и увлажняют слизистую. Упражнение «Жвачка». Включив воображение, следует представить, что во рту присутствует жевательная резинка. Нижней челюстью начинаются движения по кругу, влево, вправо, вверх, вниз. Круговые движения исполняются слева направо и наоборот, справа налево. Каждое движение следует повторять 25 раз. По завершении необходимо приоткрыть рот и выдвинуть нижнюю челюсть вперед, оказывая при этом сопротивление руками. Повторить пару раз.
Данное гимнастическое упражнение максимально расширяет воздухоносные пути и препятствует появлению апноэ. Главное при выполнении техники держать подбородок параллельно полу, не лежать и не наклоняться вперед. Гимнастику следует выполнять на протяжении 30 дней. В это время необходимо соблюдать следующие правила. Не переедать, особенно перед сном. Свести к минимуму курение и употребление спиртных напитков. Отказаться от острых блюд, фастфудов и газировки. И еще. Станьте любителем пения. У профессиональных певцов такой проблемы, как храп, нет, так как мышцы горла у них все время находятся в тонусе. Как видите, с храпом совсем не обязательно мириться, а лучше понять причины и принять меры. Даже если вы не избавитесь от него полностью, проблему можно свести к минимуму. Приятных вам сновидений! На этом все. Мы не надоедаем, рассказываем только самое важное, поэтому подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить ничего интересного.